Так, всем привет! Сегодня решил поделиться такой проблемой, как стук в переднем цилиндре у Спорстера непонятный. Он у меня появился в конце прошлого сезона, получается. Я сначала грешил на масло, типа масло херового качества. В этом сезоне поменял, звук точно такой же остался. Звук я сейчас скажу, откуда идет. Звук идет где-то из вот этой вот зоны. Я сейчас ставлю видос, он с телефона, но мы его записывали чисто, чтобы было слышно этот звук. Я почему-то только сегодня решил, что, может быть, вам будет интересно узнать, откуда он, и вместе со мной разобраться, что это такое вообще. Короче, сейчас будет вставочка. Держи телефон. С левой стороны есть звук, нет? Вот, теперь вы поняли, откуда идет звук. То есть он явно идет из вот этой части, причем слышно его на ходу. Видос был записан, когда мы вывесили мотоцикл, то есть чтобы можно было его разогнать там до 40 миль или там до 50 где-то. Я с этой проблемой уже ездил в сервис. Дал мастеру послушать мод. Причем мы мод не вывешивали, он прокатился просто на нем. Говорит, звук идет из гусятницы, то есть главная передача. Ну, как мастер услышал, что звук идет вот отсюда. Пришлось отдать им в сервис его. Они открыли... Топливо открыто. Они открыли первичку. Увидели здесь мертвый натяжитель. Приговорили мне натяжитель. И, как он мне сказал, открутилась гайка генератора. Сейчас, вот он мне ее отдал. Сейчас я выйду на свет, чтобы вам видно было. Говорит, открутилась гайка генератора. И вот, на ней уже практически вообще нет резьбы. Блин, я надеюсь, фокус есть. Фокуса нет. Вот, там видно, вся резьба уже зализана. В итоге новая гайка 2 рубля, натяжитель 6700. Я просто хотел побыстрее сделать, можно было, конечно, найти за 4500 его. Ну вот, прокладка сцепы 1100. По-моему, вот эту прокладку они поменяли, еще там она косарь, что ли, стоила. Плюс хотели поменять они на оригинальную прокладку первички. И сальник шифтера поменяли тоже. Мы вроде как нормально поставили, он больше не ссытся маслом. До этого у меня ссался. Тут просто сам шифтер, а на нем шлицы все зализаны практически. То есть он затянут, вообще хрен знает, как он там держится. Вот. Прокладку хотели поставить они Оригу. Она стоит у них 5800. Я, короче, нашел за 2500 прокладку очень хорошего качества, привез им. В общем, итого переборка первички у меня вышла с обслуживанием, со всей херней, с маслом в районе 25 тысяч. То есть десятку они взяли за работу. Вот, в принципе, можно было это самому попробовать сделать. Ну да ладно, хер бы с ним. У меня просто не было времени на это. Звук остался. То есть в сервис я написал, они такие, ну, мы ничего постороннего не услышали, когда тестировали мод. Я говорю, охуенно, вы ничего не услышали.
Скидываем видос, они его посмотрели и ничего не ответили. Хер его знает. Короче, сейчас ищу мастерскую, которая полезет сюда в бошки, смотреть, в чем дело. Я грешил на гидрике, но посмотрев схемы, они же стоят вот здесь. То есть, получается, если бы была проблема в гидрике, скорее всего, звук был бы отсюда. Знакомые мастера, ну, друзья харлейводы, сказали, что, возможно, делает голову датчик давления масла. Они подозревают, что отрыгнул датчик, хотя вот поворачиваешь ключ, лампочка горит. Заводишь мод, лампочка гаснет. Они подозревают, что этот датчик, возможно, делает голову, и в передний цилиндр не поступает масло. В общем, я сейчас прозвоню этот датчик, посмотрю, вообще живой он или нет. Ну и дальше будет видно уже. Ну а так я списался тут с парой сервисов. Буду гнать к ним. Я бы, конечно, и сам залез в мотор, но что-то я очкую. Я еще не особо шарю в харлеевских двигателях. Пусть лучше этим пока знающие люди занимаются. Я, конечно, надеюсь, что это все-таки гидрики, но это могут быть толкатели и вообще хер знает что. Ладно, будем тогда вместе разбираться. Посмотрим, что из этого выйдет. Просто в июне мы уже хотим поехать куда-нибудь. Сейчас у нас 27 апреля. И хотелось бы покататься. Этот ебучий Харлей. Короче, контент из ямы. Только что парни отписались с одного сервиса знакомого. Завтра, наверное, погоню к ним мотик. Я им скинул видос. Пишет: рокер бьет, как будто смотреть клапана нужно. И посадочный в коромысле. Похоже, что в коромысле разбило. И клапан загулял по коромыслу. Или коромысло само. Короче, что-то с клапанами, либо с коромыслами, либо посадочный раздолбило. Даже не знаю, сколько это может будет стоить. В любом случае, надо его гнать, потому что скоро уже в путешествие ехать. Так что завтра погоню, посмотрим, что они напишут. Так, всем привет. Что по моему моту? Короче, забрал я его на той неделе из сервиса. Ему проинспектировали рокербоксы, клапана. В общем, все бошки посмотрели. Тут все в допусках. То есть все нормально, никаких износов нет. Сказали засрат карп, неравномерный нагрев, но это херня все. Говорят, звук либо идет из гидриков, либо ступенька в цилиндре переднем. То есть вот тут в начале. Надо вскрывать мотор. Вот у ребят, которых я делал, это стоит от 40 тысяч, не считая запчастей, прокладок и прочего. А там одни прокладки стоят 10-15, наверное. Короче, по итогу у меня были разные идеи, я даже хотел продать мод. Но сейчас привезу стетоскоп, я хочу послушать, откуда звук идет. Все-таки, если это гидрики, то я посмотрел там видосы, то есть двигатель тут вообще элементарный. Я его сам открою, то есть тут даже цилиндры не надо снимать. Тут скинул крышки рокербоксов и вытянул толкатели, все, и достал гидрики. То есть я их сам поменяю и посмотрим. Я очень надеюсь, что звук идет, потому что так не хочется его продавать. Слишком много с ним всяких воспоминаний. Да и в принципе сейчас искать новый мод. Неизвестно, что с новым модом будет. Это либо с аукциона заказывать из наличия где-то с Владика. Тоже без осмотра, без всего, хер знает, куда деньги отправлять. Либо искать тут что-то из наличия. А из наличия там в бюджете до 500 000, наверное, ничего живого и нет. Так что, блин. Хотелось бы его, конечно, починить. Ладно, сейчас привезу стетоскоп, послушаем, что там с ним. Жив пациент или мертв. Короче, моего засранца послушали. Хер его знает, что это. Я сейчас механика спросил, типа, может ли это быть из-за гидриков. Потому что стук явно идет из где-то из вот этой вот зоны. Вот тут он и больше всего слышно, то есть из выпускного цилиндра. Ой, блядь, выпускного клапана. Хочу попробовать, не знаю, махнуть гидрики, что ли. Они не так дорого стоят сейчас. Бэушные какие-нибудь. Хер знает, поможет это или нет. Ладно, буду думать сейчас. Так, ну чё, всем привет. Сегодня занимаемся моим спортстером. Мне, короче, приехали гидрики.
Я их уже замочил. Так что, в принципе, видосики я посмотрел. Сейчас вывешиваю ему жопу. Снимаю бак, снимаю вот эту херню. Блять, скорее всего придется снять выхлоп. Что мне, наверное, будет мешать. Ладно, сейчас, короче, буду разбирать. И смотреть. Получится, не получится. Блин, не хотелось бы, конечно, выхлоп снимать. Он настолько закис, что если я его сниму, я его не поставлю на место. Камера на паузу ставит. Вот. Я достал гидрики, посмотрел, они, в принципе, живые. Износа на них нет практически. В двигатель мне лезть совсем не хочется. То есть, вот прям вскрывать бошки, проверять там эту поршневую. Ну, возможно, придется. Сейчас я хочу собрать все обратно. Блять, не могу обратно нормально все сделать. То есть, он начинает жестко стучать. Видимо, я что-то в рокербокс не так выставляю. Сейчас, короче, поковыряемся. Постараюсь собрать все хорошенько. И мне чувак посоветовал, говорит, ты, возможно, опять хуевое масло залил. Я залил «Газпром», и типа многие чуваки жалуются, что у них стучит двигатель именно на спорстель на них. Я хочу попробовать его собрать, купить масло «Роснефть Магнум», там 10В60 есть, и попробовать на нем запустить. Возможно, стук уйдет, и я буду этому пиздец как рад, потому что сезон уже, жара 25 градусов. Сегодня у нас 18 мая. А мы, блядь, до сих пор не катаемся. Пиздец. Короче, сейчас соберу. Надеюсь, все нормально будет работать. И посмотрим, что там дальше с ним будет. Не хотелось бы, конечно, мотор капиталить. Пиздец, как не хотелось бы. Еще. Я думал поменять себе гидрики. Типа, нашел на барахолке за 4500. Они там продавались. Думал, не такая большая цена. Типа, попробую, сделаю. Почему я сейчас, собственно, туда и полез-то в них. В общем, вытащил свои гидрики, вставляю новые, а они там пиздец как люфтят, то есть там серьезный такой зазор, почти 1,5 миллиметра. Я такой думаю, что за херня? В барахолке чувак писал, типа, гидрики эти подходят на все спорстеры, на все модели. Я такой думаю, ну раз на все, наверное, они там не менялись. В итоге открываю потом мануал. И ебучий Харлей сделал такую подлянку. Оказывается, по-моему, с 86 года по 89 на вот эти двигатели ставились гидрики от Эва большого, ну, от Big Twin,
с 1990 по 1999 стояли уникальные гидрики толстые. Я не знаю, на что они еще ставились. Я так понял, они чисто спортеровские идут. Они по диаметру 22 миллиметра. А те, которые я купил, они, оказывается, идут с 2000 года по 2021 год. Плюс они идут на твинкамы, на все. Вроде все. И они даже по партномерам, оказывается, разные. Я даже что-то не заглядывал в партномера, когда их покупал. Короче, в итоге нихуя не подошли. В итоге, если все-таки у меня будут приговорены гидрики, я попадаю на 25 тысяч минимум, потому что либо придется ставить CNC-шные, либо там какая-то фирма есть, аж начинается, не выговорю. Короче, они тоже там 23 800 что-то стоят, что-то такое. Именно вот как раз на вот этот вот Sportster, они типа более ресурсные и все такое. Ну, блядь, мне так не хочется эти деньги отдавать за них. Короче, будем посмотреть. Попробую по плану сейчас поменяю масло. Если все-таки дело не в масле, я съезжу к одному знакомому своему, пусть он послушает. Если он мне подтвердит, что это гидрики, тогда буду, блин, куда деваться, менять их, что делать-то. Как-то так по ситуации. Я вот честно, я не ебу, что это. Я его позавчера, блядь, собрал, завел. Я сейчас, будет ставка с телефона, как он зазвучал после моей сборки. Я думал, мотору пизда придет. Сейчас я снял крышку переднего цилиндра, ну, крышку рокербоксов, завел его, и он не стучит, блядь. Я собрал крышку на место, и он, блядь, опять не стучит. Я не понял даже, что это. Я слышу легкое такое постукивание в переднем цилиндре. Но по идее это должно решаться сменой масла. По идее. Хер его знает. Я завтра прокачусь на нем и сейчас его соберу окончательно. Но в переднем цилиндре что-то постукивает, все равно я слышу. А дай стетоскоп, блес, вон он лежит. Я бенз перекрыл. Бля. Я щупом задел, а у меня же уши надеты. Вот, сейчас. Что-то слышно. Возможно, это реально стучат гидрики.
Возможно, реально дело в масле. А еще мы там посмотрели один видос. Вот здесь в рокербоксах стоят болты. А, вот сейчас слышно стало. Если это на горячую, стучит... Да, если бы это была поршневая, она бы стучала сразу, а это стучать начинает на горячую. Возможно, дело реально в хуёвом масле, и это стучит гидрик. Потому что сейчас двигатель нагрелся и на рабочую температуру свою вышел. Подсос собран, нет? Вот. Ладно, я тогда закажу масло, махну его. И я буду надеяться, что это реально в нем дело. И получается, я 25 тысяч нахуй просто выкинул на все эти сервисы, блядь, натяжитель, который, возможно, у меня был нормальный. Ну да, стук есть. Но хотя бы не такой, как был. В принципе, на нем можно ездить. Ладно, буду менять масло. Посмотрим, будем надеяться, что в этом дело. Всем привет. Короче, решил заняться спорстером дальше своим. Гашановский, кстати, все еще в сервисе. Пока еще не приехал. А сегодня у нас уже, получается, заканчивается мотосезон. Уже, какой сегодня? 20 октября, уже все пиздец холодно. В общем, по поводу стуков из двигателя. Они также идут из переднего цилиндра, где-то из вот этой вот части. Я в сезон навел панику, думал, блин, все, у меня пиздец мотору. В итоге замерили компрессию там у знакомого в Балашихе. Было по 8 очков на цилиндр, это в принципе уже маловато, то есть поршневая заканчивается. Плюс, скорее всего, были небольшие перегревы. Но я с этим стуком, получается, за сезон проехал где-то 4000 миль. И нихуя с мотором не случилось. По крайней мере, пока я его не открыл, то есть он заводится, работает. Но сейчас я хочу его открыть все-таки. Я долго думал, надо ли туда лезть или нет. Посмотрел этим эндоскопом, он называется, эндоскопом. Задирчики уже есть в цилиндрах. Надо посмотреть, что там с поршневой. В общем, сейчас хочу открывать двигатель. Если надо делать проточку, повезу в Зеленоград на проточку. Там сделать новые поршня и буду капиталить мотор сам, получается. Потому что сервис конские ценники делают. В принципе, там не должно быть чего-то такого страшного. Так что сейчас буду разбирать. Не буду сотый раз записывать, как мы собираем мод. Покажу, короче, что там в поршневой уже будет. Короче, процесс разборки в процессе. Но сегодня я его не смогу разобрать. Потому что мне надо выкрутить вот эту вот хуйню. Вот раз хуйня, два хуйня, 3, 4 хуйня. А это необычный торкс. То есть вот у меня есть такой набор. Все ходовые. Вообще все Т-45 вот есть. Но это и не Т-45, и не Т-50. Это Т-47, и он достаточно редкий. Поэтому придется заказывать головку, чтобы снять эту хуйню. Потому что пока я ее не сниму, я не смогу скинуть бошки. Заебись. Так, ну что, дождался эту, блядь, головку ебучую на 47. О, фонарик, как раз ищу его. И разобрал двигатель сегодня до конца. В общем, что у нас по итогу? Тут, в принципе, все вроде как живое. Тут тоже. Тут, то есть это покрытие керамическое или какое оно там ушло, но сами вот эти ребра, они еще целые. Плюс в поршнях, ой, блять, в поршнях, в цилиндрах тоже, в принципе, в некоторых местах еще хон живой, и вот эти вот задиры, они не такие сильные. Здесь тоже. То есть они вот в середине, их видно, они присутствуют. Но хуй знает, можно так ездить, нельзя. Я завтра повезу в Балаху в сервис пацанам. Пусть посмотрят, промерят, скажут мне, пизда или не пизда. Тут тоже, в принципе, ну, задний цилиндр. Тут башка вся черная. Что задний цилиндр что-то богатит сильно. А передний еще нормально. Ну ладно. Короче,
Поеду завтра тогда, наверное, пацанам закину. Посмотрим, что они скажут. Было бы очень хорошо, конечно, обойтись без проточки и без замены поршней. Так не хочется этим всем заниматься. Это и, блядь, и дорого, и такое себе. Хочется собрать и кататься спокойно. Ладно, посмотрим, что будет. Так, обнаружил вот тут такую хуйню. То есть продольного люфта нет, а вот вертикальный, здесь прям совсем минимальный. А вот на этом шатуне вот такой ощутимый. Но продольного нет, это хорошо. Но есть вертикальный. Не знаю, в допусках, не в допусках. Сильный нет, считается. Интересно. Не знаю, может из-за этого быть такой стук, нет? Сейчас стук идет из башки. Хуй его знает, что это. Так, забыл видосик записать. Свозил я, короче, поршневую к пацанам. Вот они мне тут бошки разобрали. Я вот там клапана, как он мне сказал, чуть-чуть почистить и будет нормас. Так, в принципе, все нормально, все в допусках, все живое. Где там, блять? Как-то так. Но сказали, что поршневую все-таки надо точить. Задиры уже такие нормальные. По итогу заказал новую поршневую под первый ремонт. Это плюс 0,10. Решил не брать самую дорогую. Получается, поршня выйдут с Финляндии, заказываю по 50 евро за штуку. Плюс 32 евро стоит как его, кольца поршневые. Плюс еще хочу махнуть цепу. Она где-то комплект фрикционы плюс стальные диски в районе 150 евро. Плюс что еще заказал? Шпильки выхлопа, потому что тут мои уже... Где они? Шпильки выхлопа хочу поменять, потому что на моих резьбы уже ушатанные. Я думаю, буду ставить глушаки, а не этот. Слижутся до конца. Не могу нормально глушак затянуть передний из-за этого. И поэтому дымит мод. Что еще заказал? Блин, как это называется-то? Контора. Кометик или косметик. Короче, прокладки. На все бошки. Плюс маслосъемные колпачки. Там все, короче, на всю верхнюю часть двигателя. 120 евро. Проточка цилиндров под плитами. В Москве за десятку, сказали пацаны, там проточат. Что еще заказал? Гидрики сейчас вот заказываю еще с eBay. Это 60 баксов плюс 50 баксов доставка. Где-то так будет стоить. Ну еще заказал руль новый. Аморте черный пониже. Трос сцепления 160 сантиметров. Короче, до хера, почти 70, там 80 тысяч почти ушло. Весело. Это еще пацанам надо подкинуть за переборку голов и замену шпилек. Короче, пока такие новости. Посмотрим после замены всего этого, пропадет стук или нет. Да, в принципе, пора мод обслужить к сезону, чтобы сезон спокойно кататься и не делать себе голову. А комплект перевода на цепь, он стоит 25 тысяч где-то. Я решил пока не брать, потому что тупо средств уже не хватает. В принципе, он в Москве есть за 35. Его могут притащить там вместе с комплектом с цепью. Я так подумал. То есть комплект стоит, в США где-то 20 тысяч. Плюс доставка, и он достаточно тяжелый. Это без цепи 20 тысяч. То есть где-то в 28 тысяч. В 30. Где-то может даже с доставкой он выйдет сюда. А зачем мне этим заниматься, если я в Москве могу за 35 купить с цепью уже? Скорее всего, выгоднее в Москве будет взять его. Короче, так, по новостям. Еще у меня вон куры завелись тут. Это те, кто спортстеры хейтят в комментариях.